Так, друзья, привет. Много информации. Вчера вот в пятницу, получается, 22 числа, приехал, получается, ролик, поменяли по гарантии ролик. Толку от этого, как я узнал сегодня с утра, нету никакого. Как скрежет был, так он и продолжается. Он стал чуть-чуть тише, возможно, из-за того, что снимался ремень, разбирались там и другие агрегаты. Но смысл в том, что он остался. Сейчас я прикреплю видео. Оно без звука идет, точнее без голоса, без комментариев, потому что снималось для дилера. Вот, потому что у них же условия, если ты приезжаешь к ним, ой, и они не находят этой проблемы сразу, ты должен будешь им заплатить 2000 за поиск неисправности, ведомый поиск неисправности. Вот, чтобы этого избежать, снимайте обязательно видео неисправности, где обязательно показывайте ВИН вашей машины, что это именно ваша машина. Вот, и данное видео желательно должно быть именно демонстрировать эту неисправность, но не быть вашего на нем голоса, вот, то есть, и не быть более 100 мегабайт размером. Вот, то есть, покажу вот так вот то, что делалось вчера. То есть, вот, ведомый поиск неисправности, натяжной ролик установить, удалить, установить, поликлиновый ремень генератора снять, установить. И вот ролик с натяжителем, с демпфером 1, замена. Вот они его вчера поменяли. Поменяли ролик, вот можно заметить, абсолютно новый стоит и так далее. Не захотели замывать, кстати говоря, мне генератор. Хотя изначально сами же сказали, что закидано грязью, скорее всего, из него. Вот сейчас вот стою у салона Шкоды. Вот, в общем, стою у автопремиума. Сейчас, по-моему, около 3 часов времени. Вот. Записался на сегодня на 6. Вот. Машину решил оставить пораньше, чтобы машина была холодная, а то приезжаешь, они там ругаются, что этот звук то на холодную, то на горячую. Пусть проверяют, смотрят, чтобы не ждать, не сидеть 3 часа, как они любят растягивать и так далее, это все делать. Кстати говоря, при замене ролика вчера отказался от мойки и предварительного там осмотра всех этих уровней масел, цветовых индикаций и прочего, и фигни. Вот. И мне сделали все за 15 минут. То есть загнали машину сразу же пригласили мастера, меня в ремзону пригласили. За 15 минут поменяли ролик, все выгнали, все сделали. А не так, как сдаешь им машину, они час ее намывают, полчаса она стоит, ждет, остывает и так далее. Только потом они приступают к ремонту.